Усім, усім привет, на связи Клондрат. И сегодня мы с вами поиграем в группе под названием Five Nights at Freddy's Security Breach. Ну что ж, а доки я не начал, поставьте лайк и подпишитесь. Давайте продолжим нашу группу. Так, чекаємо, поки загрузиться. Так. Ну, друзі, я вам нагадаю, в минулій частині, в минулій частині ми познайомилися з Михаїлем, з Михаїлом, і ми взнали, що нас звуть, звуть Григорій. Ми побачили всіх інших персонажів. І зупинилися ми на, на моменті, коли сховалися в медитин, медитинській кімнаті. Так, давайте продовжимо. Так. Туди ми не можемо, сюди ми не можемо. Григорій. Ой, то є Михаїли. До не Зараз я буду открывать сумочку. Так. Хранение продуктов. Карта задания запечения. О, хранение продуктов. Внимание, работа. Внимание работников кухни! Перед закрытием смены все продукты должны быть убраны на хранение. Чику уже замечали за поеданием ветков из мусорных э, ведер на кухне. После окончания рабочего дня ремонтировать ее дорого, и эта сумма будет вычтена из зарплаты работников кухни. Руководство! Так, ну короче, что мы Чика дуже любит и... Чика дуже любить, Чика дуже любить Так, ну ладно. Так. Это Maybe Чика, может... Отвлечь. Так, истор... Источники жума. Нажать квадратик для того, чтобы сбивать предметы и отвлекать ботов. Не попадайтесь им на глаза. Но я не тупые чтобы прям им пидочи листы. Че? Так. Так, скрытность. Нажатие... R3 для приседания. Пока вы сидите, ботам, не будет, ботам будет сложнее найти вас. Синий контур означает, что вы невидимы. Желтая окон, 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 оконцовка означает, что бот ищет вас в данный момент. Красный контур означает, что вас заметили. Понял, принял, обработал. Эта область закрыта для посетителей. Все, закрывайся. Все. Так, бег и выносливость. Удерживайте L3 для бега. Никто не может бежать вечно. Удерживайте квадратик, чтобы закрыть инструкцию. Понял, принял, обработал. Так, что тут у нас? Так. Короче, я знал, что у этого чувака звучит хелпик. Так, э, перезаписать последнее сохранение. Да. Так. Есть не очень приемный коридор вот ты где. А. Лобби. Ты потерялся. Да ты потерялся. Ай. Твою что? Слышь на либо А. -а, -а. Роксана Вульф! Все-таки мене піймали. Фух. Повторіть попитку. Але це було складно. Про це я зовсім не знаю цієї локації. Друзі, серйозно, поставте лайк та підпишіться за такий контент. Тому що я от не люблю хорори. Але просто раді вас я їх знімаю. Що ти готуєш одну і ту ж саму піцу? Приготую вже якісь чотири сира, супер м'ясну. Не знаю, блін. О, сміттєво, щоб Чіка поїла. Так. Окей, треба економити зараз ще його сповнитися. Ай. Карамба Та я зрозумів, що ти вже хочеш мене з'їсти. Чика, потерпи. печаль на не А... Нет. А... Господи. А... Господи. так складно? Так, але как минимум мы ми научились бігати, Хотя я это в первой части посмотрел Ну, понял Кстати, друзья, если вы не смотрели первую часть, то вам нужно посмотреть її. Так, если аниматроник заметит вас издалека, а вы спрячетесь, то он будет вас... Не будет знать, где вы, но станет вас искать Ищите зарядную станцию, взгляните на карту э, на часах вас Так, используйте камеры наблюдения, чтобы следить за противниками, особенно когда вы прячетесь. Так, ну, Манго Мирегат, я зараз. Вот где Чика! Вера-ника! Имя... Вероника! Чика-чика-чика-чика... Давай! О. <смех> <смех> так, отлично, Грегори, ты нашел комнату охраны. Будешь в безопасности. Сетите квалифицированных охранников в, в час пик. Эээ, ситуация. Так. Фредди, энергия осталась всего 15%. Пытаюсь обойти. дверь. Как? Сохраняй, спокойствие. На пульте управления интерфейс Подожди, я его сейчас включу. Вот так. Теперь, Теперь ты можешь активи... активировать систему безопасности. Чекай секунду. Так, вот я. О, оно! Пацаны, ты байки красавец! Так, сохраняемость. Так, друзья, я уже, разумеешь... Шихор пишет. Так, укрытие. Нажать квадратик рядом с укрытием, чтобы спрятаться от ботов. Внимание, если бот увидел, как вы прячетесь, он может сразу же вас найти. Понял, принял, обработал. Так, секунду. Поднимемся на камерах. Так, ну Гатора тут уже нема. Так, а де я? Ну. от, У мене такий скромненький. вопросик. А, поняв. Ага, от, я. Он там, де зараз Чіка. От. Е, я е, позаду неї. В мусорці. Так, окей, чекаємо, доки вона кудись туди звалить, щоб я зміг забрати свій подарунок. Чекуля, уйди! Ти мені мішаєш. визаплекс Фредди Фасбер выполняет запуск ночных протоколов. No, no. Нет, нет, подожди, я... я все еще здесь. Что же делать? мне делать? Ты поступил... Так, uh, задание ⁇ выбраться, найти безопасный маршрут. Где я попытаться не привлекать внимания. Если отсюда есть другой выход, я помогу тебе его найти. Обещаю. Да, Григорий. Вот это ты лоханулся. Не смог ты в двери. Не, ну так-то я тоже не смог бы забегти. Блин, почему тут нет такой штуки, чтобы можно было подкат сделать? О, Сохраняє. А, чекай. Давайте для початку я заберу цей подарунок. Тому що я розумію, що якщо я спочатку заберу е, Сохранення а потім оце, то завжди, коли я буду помирати, мені потрібно буде це забирати. Так, у мене знову джойстик трасеться. Так, безплатний входной білет. Юху. Як же ж мені все одно. Так, добре. Ну, чекай, секунду. та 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 Так, перезаписать, да. Так, тут что-то не открывается. Окей. Давай победим. А, тут можем. Яма, який робот там. позволяет пройти в пиццерию. Автоматичное улучшение находится в помещении. Робот... Ну блин, ну пробачьте, я просто не встигаю это читать, потому что в первых субтитры швидко идут. А по вторых просто я не разумовляю российскую. Так. Так. Легкие деньги сообщение легкие деньги здесь работал мой так здесь работал мой родственник а, говорит что автомат улучшений можно обмануть магнитами Отправляйся на фаз площадку там через заднюю дверь можно попасть в помещение службы по работе с клиентами и взять пачку билетов будут буду ждать тебя снаружи если услышишь роботов, просто спрячься, пока они не уйдут. Ты справишься. Что сообщение? Ага, привет. Ну, Так.